Звісно, розвал коаліції, кабміну, політичні інтриги в парламенті за цими історіями уважно стежить вся країна і говорять в основному саме про це. Але не завершення достатньо екстрена інформація. Ситуація, в якій опинилася наша країна, у нас фактично закінчився цілий перелік життєво необхідних ліків. Дуже професійні, статусные лікарі Украины розповіли Владиславу Сидоренку, что в регионах Украины фактично уже наступает катастрофа. Без зайвых слів одразу передаю слово колезі. Спрашивают постоянно, когда будут медикаменты. Я им могу ответить, как главный внештатный специалист. Я не знаю, когда будут медикаменты, но мы должны приготовиться к тому, что у нас уже заканчивается, мы вам не можем помочь. Мы помогали все эти месяцы. Всем, чем могли, делились. И с институтом рака, кстати, делились тоже. Но сейчас уже нечем делиться. И поэтому я им советую, есть волонтерские организации, включайте, есть родители, информируйте. Светлана Борисовна Донська, завидовач Центру дитячей онкогематологии и трансплантации кислового мозга. Эксклюзивное интервью про то, про что не говорить сегодня, стає злочином. Вот у нас сегодня 16 февраля 2016 года. На сегодняшний день у нас осталось на складах больницы по государственным закупкам процентов, ну, в общем и целом процентов 10 того, что было несколько месяцев тому назад. Я знаю, что в областях осталось вообще критическое количество медикаментов для лечения онкобольных детей. У кого-то, например, у коллеги, который недавно кричал сос, один медикамент противоопухолевой из набора 10-15 наименований с антибиотиками для лечения инфекций тоже катастрофа. В сентябре месяце у нас собрали заявки. И дальше мы в октябре месяце, в конце октября, получили информацию, что деньги переданы Международным фондом. И после этого мы фактически никакой официальной информации о том, что закупается, какие медикаменты прошли вот на эти закупки, какие компании подали эти медикаменты, есть ли какие-то несколько предложений, из чего будут выбираться. Когда, наконец, состоится это решение о том, какой выбран медикамент, если несколько медикаментов. Когда это реализуется в договора и когда будет поставка медикаментов, мы не знаем ничего. Вот, например, в Черниговской области поставлено подряд три лейкоза диагноза за прошлые две недели их надо обеспечить сразу всем набором медикаментов. Если завтра упадет киевский ребенок, тоже его надо сразу обеспечить всем набором медикаментов. Он не будет ждать акцептов, договоров, его надо лечить сейчас. Поэтому вот из наших коллег никто не понимает, как мы будем удерживаться следующие несколько месяцев при полном отсутствии медикаментов вообще или наличии там одно, двух позиций вместо там в номенклатуре по медикаментам у нас под 80 позиций. Мы должны обязательно понимать, я надеюсь, что Министерство здравоохранения это понимает, что если международная организация примет решение, что она будет закупать вот такой-то медикамент, компания, которая его предлагает, получит акцепт вот перед договором, они только тогда начнут объявлять производство медикамента, на что уйдет несколько месяцев. Поэтому, если сегодня медикамент будет принят как акцепт, то получить его мы сможем не раньше, чем в конце мая, плюс растаможка, получения сертификата и так далее, то есть плюс еще месяц. То есть Самое ургентное – это конец июня. Вот эти несколько месяцев – март, апрель, май и июнь – провал. Что вы маете знать и до чего треба готовиться? Ну вот на среднего ребенка мы считаем где-то самый популярный возраст 5-6 лет. Это квадратный метр. Обычно мы на квадратный метр рассчитываем медикаменты против опухоли. Только противоопухолевые медикаменты от 10 до 15 тысяч условных единиц противоопухолевые если э, дополнение с антибиотиками это может еще столько же быть а если будет много осложнений может даже вдвое больше быть То есть это суммы для как говорят парасечного громадинына это очень серьезная сумма А если в отделении лежит 20 таких детей то помножьте все это. А если ребенок, предположим, не метровый, не пятилетний, а 17-летний, 100 килограмм, то это все уваивается и утраивается. То есть суммы там очень серьезные. Все региональные закупки зависят от регистрации цены своих препаратов. В 2015 году они не успевают по бюрократическим причинам Министерство здравоохранения зарегистрировать стоимость своих медикаментов все областные больницы, все городские больницы остались без лекарств на 6 месяцев. Они не могут их купить. Почему? Потому что, оказывается, в Министерстве здравоохранения не подписан один документ, который говорит о том, что ваша цена зарегистрирована. 6 месяцев даже маленький процент людей, которые должны были выжить, приходят в больницу, приходят к доктору, и доктор говорит, вы знаете, в Министерстве здравоохранения не подписали одну бумажку, поэтому вы жить не будете. Всего одну бумажку. А за это отвечал первый замминистр Александр Павленко. И морочили голову конкретно до лета. Это рассматривалось на комитете, на кабмине, Верховном Совете, что это просто внесение изменений, чтобы цена была зарегистрирована, люди начали бы торговать. Целый год не проторговывались, и люди в дефицит съедали таблетки. Съедали таблетки запас, который оставался ну, на сентябре месяц. Уже надо было, э, таблетки были, таблеток не стало. И все. И у больниц аптечные, аптечные склады стали пустыми. Но естественный процесс, когда целый год ждали, ждали, таблетки не поставляли, не поставляли, на региональных уровнях были заблокированы, на национальном они не проходили, все осталось без таблеток. Все те, которые до этого довели, они должны были бы ответить. По закону Украины за то, что они сделали. И это не просто какая-то чиновническая халатность это конкретно убийство. Оно очень просто называется, очень просто измеряется. Когда чиновник не выполняет свои обязанности, в результате этого умирают люди, то он просто их убивает. Безмозглостью своей, неспособностью работать чем угодно, но он их убивает. Это не ошибка или какое-то неправильное поведение, это конкретное убийство. Но мозгов так мало, что у людей даже нет оценки, что в конечном счете это происходит. А вот трансплантация, например, по себестоимости медикаментов и материалов, которые необходимы. Значит, мы считали, что у нас где-то 30-40 тысяч условных единиц аутологичная трансплантация по себестоимости. И мы 70-80% закрывали государственными медикаментами. Сейчас этот список, который до закупать, он был очень коротенький 5-6 наименований. Этот список сейчас уже переходит на вторую сторону листа А4. А трансплантацию нельзя начинать, пока не стоит на тумбочке все от первой позиции до последней необходимо, потому что если ты начал эту процедуру делать, ты должен знать, что в любой момент ты можешь в любое время дня и ночи, выходные не выходные подключить необходимый медикамент для того, чтобы все этапы и все все сложности и все опасности снять. И что мы будем иметь, если у нас не будет государственного обеспечения ну, в регионах? Да? Значит, все родители с надеждой, что у нас в Киеве, в Ахмадете обеспечение лучше, чем в регионе, будут рваться сюда на лечение. Случаи такие уже есть. То есть в регионе говорят, что им не могут обеспечить государственные медикаменты. И они начинают требовать, чтобы их отправили в Киев, в Ахмадет. Сейчас у нас полностью закрыты вообще пациентами койки. Да? Любые приезжающие они не могут здесь получить койку. И если их будет потоки усиливающиеся, то это будет, ну, я не знаю даже как разговаривать с родителями, объяснять, что у нас ситуация невозможно положить, невозможно им обеспечить лечение. Предположим, поступают в те же черновцы где есть только один препарат противопухолевой, больше ничего государственного. И в аптеке больницы по ресурсам лимитированным областной больницы этого тоже ничего нет, а препаратов противопухолевых там и не может быть. Да? И доктор говорит, вам надо вот, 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 вот. То дальше все зависит от того, как среагируют родители. Доктор информирует о том, что нужно то-то, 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 и буквально вот сегодня вам это нужно. Дальше звонки в министерство, жалобы, пикет под областной администрацией, ну, я не знаю, что, несколько таких родителей. То есть все зависит от того, кто начнет первый кричать и как начнут родители, ну, кого будут бить, не знаю, честно говоря. Я была свидетелем в, в котором это году, когда Винницкая областная детская больница, наш медь мне жаловалась, что родители, которым не давали медикаменты, а это было, в принципе, у нас хоть как все-таки какой-то более-менее постоянный, они привели правый сектор с собой на разговор с врачами. Ну, было бы смешно, если бы не было грустно. Да? Угрозы были конкретные. Делать даже не в угрозах. Это не потому, что врачи что-то боятся. Врачи не боятся правого сектора или кого-то. Врачи боятся того, что они не окажут помощь. Понимаете? Врачи боятся того, что они не смогут оказать помощь. И ребенок на руках умрет. Тот, кто не хоронил ребенка, тот не знает, что это такое. Перед нами Александра Павленко. Первый заступник министра Квиташвили. У частині препаратів ідуть перемовини. Це процес. Для того щоб Україна закупила чисто прозоро, не так як вона закупала раніше, треба пройти цей процес. Я розумію. Ну, По Поки частині... ви получите акцепт, буде вже май месяць. Я не я вас спрашиваю, если вы дадите акцепт сьогодні, дадите производителям, то в лучшем случае таблетки приедут в Майся. Я вас спрашиваю, що буде больными до лета, з дня і до лета вот этот період времени, за які деньги, за що люди будуть лечиться? Дивіться в частинах регіонів ми зв'язувалися і перепитували, які в них є залишки. Де... В деяких регіонах є залишки. Вони їх користують. Я вам говорю, от пишуть письма в київській больниці, тому що нет, нічого. Ну я вам говорю нет, нічого. Київські лікарні це також є лікарні муніципальні. Ми закуповуємо на території України по запитах, які робить вся Україна на загальнодержавні медичні установи. Но я б зараз делать, хочете відповісти, мост. Ви хочете просто нападати? Ні, я спрашиваю, що як буде виходити із цієї ситуації МОЗ? Ну, є ну, я... план до мая, місяця, що реально робити? Дивіться, я розумію, що Україна, при цьому ми там плануємо зібрати гроші, там закупить, чи ми плануємо привлеч інвестора, чи ми плануємо і там як от можна творити? Закупівлі вже відбулися по частині препаратів, по частині ми чекаємо, ну, звичайно, а чекаємо 5? їх поступлення. Цей процес вже на початку року дуже був пришвидшений, тому що коли ми запускаємо процес, на запуск уходить час. Коли вже відбувається реалізація, це відбувається вже швидше. Окей, людям що робити? І складається в Україні патова ситуація. У моза є слі стратегія, виходити із цієї ситуації. От і все. Ми виходимо з цієї ситуації, починаючи з середини 2015 року. З неї неможливо вийти за один день. Було прийнято всі нормативно-правові акти. Ми витратили час на те, щоб Україна жила по-іншому, розумієте? Не можна роз, просто взяти і почати жити одного дня по іншому. Ви призначили певне керівництво в країну. Керівництво прийшло, подивилися на проблему. Це також не відбувається в один день. А лікоза можна уміріти від неділі там, максимум до місяць. І одразу до теми смертельної нестачі ліків, яка дуже гостро відчувається зараз. На ваших екранах Сашко Монін юнак переніс трансплантацію кісткового мозку, аби покрити лікування та дати шанс вижити Сашку, Його батьки вже продали квартиру та витратили усі заощадження. Але ускладнення, які виникли, потребують додаткових фінансів, яких вже фізично немає де взяти. На те, щоб його з цього витягнути, потрібно багато препаратів супроводітельної терапії. объемы большие нужны, которые стоят немало и которых у нас нет. Не столько сами препараты по себе дорогие, сколько те количества, которые нужны на его массу тела. Антибиотики, опять же, у нас многие закончились на сегодняшний день из-за тех же проблем с закупками, и маме приходится их покупать. Шанс житый, мает цену для Сашка. 50 тисяч гривень на місяць. Ми дуже просимо допомогти підтримати хлопчика. Реквізити картки та контактний телефон мами Олесі. Ви бачите на екрані. Допоможіть, будь ласка.